Да, бубновая десятка выпала, да. Я считаю, что десятка крестовая с пиковым вольтом. Ну, мы можем им разрушить нормально там складов, стратегических объектов и так далее. Да, то есть и туз перевернутый падает вниз, типа за полная чаша, она вниз падает. Ну, понятно, запасы, короче, поняла, и, и, и испортить ракеты и всего остального. Конечно, да. Позитивно падает, конечно, то есть карты уже как воспринимают, знаешь, типа, что, да, будет ответ, конечно, но по крайней мере, мы им там поразрушаем по... запасы. Ну, смотри, почему? Я думаю, что это будет, но это то, что 40-копиковая падает, это типа пока прокордонья да, там. То есть это не центр, центр прямо, какое-то прекордония, вот как там пурская, белгородская и так далее. Туда mm -hmm. мы гадим, туда и будем. Десятка пиковая. Ну, ракетами мол, можно отстрелять, не дронами, ракетами-то Да, может быть такое. Ну, у них и так много. Десятка вот падает, восьмерка. Ну, это пустые разговоры. Все равно, типа, видишь, девятка пятовая падает. Все равно Китай, я не знаю, я не считаю прям Китай каким-то таким масштабным для России сейчас союзником. Китай свое, им, им, им деньги нужны. То есть им деньги, территории нужны и так далее. То есть им не война нужна с Украиной, а именно деньги, территории России. И, тут, и вот подвязки, да, десятки просто выпали. Они же подвязаны бизнесом и так далее. Китай деньги дует. Все. Сказать, что прям Китай там сильно Россию любит. но ну, всегда три падает. Нет. Ну, шестерка падает, но опять-таки шестерка с тузом прикован. Просто Запорожье тоже югом считают, насколько я знаю. Поэтому они уже... они уже как бы идут. То есть, да, для кого не секрет, что они хотят заплатить. Ну, и так понятно. Там же флот стоит у них, конечно. Это Пока восьмерка шоу? падает. Восьмерка — это разговор, это не действие. Касательно Днепра у нас было по башне с часами, это все понятно уже. Я сегодня просто на эфире перед тобой говорила о том, что мы э, запоминаем сон, который был перед этим, про отель. Э, ну, люди понимают, они просто со мной с эфира на эфир ходят, они понимают, о чем я говорю. Да, десятка пиковая, конечно, городу с не очень. Э, ракеты... Я просто не знаю, как потом эти ракеты называются. Там же разные ракеты есть: баллистика, то зомбиковым падает, десятка пиковая, тех, кто на запускают. И у них там, и у них там куча ракет же, еще вот этих всяких, которые они стреляют. Как оно называется? Как они называют эти ракеты? Ну, типа вот такого что-то, которое летит вот э, не с тушек, не с самолета и не и не баллистика. То есть вот эти вот ближайшие ракеты. Десятка пиковая падает. Потом, смотри. Э, спальные районы и центр Днепра. Туз червовый, вот это а центр. Нет, стоп, секундочку. Южная часть Днепра. Южная часть Днепра, спальные районы. Девятка, ну, здесь падает Южная часть Днепра, спальные районы, да. Ну, девятка Пекова, четверка пиковая, восьмерка пиковая. Пустые разговоры, восьмерка пиковая, туз, и балет -пекола. Ну, это просто раскачивают, наверное, людей раскачивают. девятка пиковая здесь падает. Раскачивают людей. Э, смотри, санкции... Э, я тебе так скажу. Мы когда смотрели вопрос подобный, шестерка пиковая снова падает. Когда падает шестерка пиковая, я понимала, что дальняя дорога, да? То есть, скорее всего, это будет немножко плотно, то реально их заденет, поняла? Либо санкции рассчитаны типа на то, что шестерка пиковая проигралась так, что... Э, пускай сейчас минимально, да, их там как-то триггерит, все это задевает, но в дальнейшем это будут такие санкции, типа, которые будут, не знаю, на столетия вперед, поняла, для них негативно сказывается. Если Путин помрет, уже там это, поменяется власть, уже все, как бы, и мы уже тоже там через сто лет, да. Но при этом санкции будут работать. Как-то длительно, поняла, долго. Они какую-то стратегию обрабатывают сейчас. Я не знаю, что они там делают, что все это с десяткой дубновой. В итоге оно проиграется все равно как бы Россия сейчас не думала, типа, что санкции не работают, все равно. Они будут э, точечно бить. То есть это не такое, как раньше был блокаут, а точечно по городам. А касательно очень светла, конечно, но это на локации смотреть нужно, потому что... Ну, смотри, по Чернигову хотели трое суток. Чернигов без света сидит. В Киеве, образно говоря, все хорошо было со светом, да? То есть они локации будут убирать и точечно бить как -то не будет такого, как вот был блокаут в прошлом год назад, все полностью выключили, нет, такого нет. Другая тактика там. Ну, там по, по этой по станции десятка пиковая падает, как бы, ну, такая, да, станция в таком состоянии плохом. Вот. Следующая карта негативно распиковая уже идет. Да на грани она. Касательно сценария Фокусина, нам столько этого не хватало, конечно, не только Я такого сейчас не вижу здесь. Ну, опять пиковый валет выпал. Пиковый это карта пустоты тут, в данном случае. Э, ничего нового ничего. абсолютно. Вообще ничего нового. Про мобилизацию думаю, что будет. Про войну будет. Успековый пол Восьмерка. Разговоры военные. Но в итоге реакция наша на это все — говно. Ничего нового вообще. Я ще на неділю помислювати, але я вважаю, що нічого нового. Ну, Дев'ятка пікова падає. Я тебе так скажу сказати, що она прям сильно вплине максимально на нас. Ні, тут не випало. Дев'ятка пікова падает. Вплине, так, да, негативно, але тут, слава Бога, не випав. Просто дев'ятки нападають, дев'ятки це жили райони, але я думаю, все-таки, знаєш, воно вже і так прилітає по жилим районам, Білграді і так далі. Понятно, почему карты так падают. И не забываем о том, что всякие объекты находятся в жилых районах тоже. Да, правильно, поэтому... Я так понимаешь, у нас цели как бы стратегические объекты, но придать будет по-разному. Мы это предсказание давали еще за две недели до того, как они это сказали. То есть там уже падало тогда, что может быть какая-то история связана с тем, что будут предлагать закрыть небо. Единственное, что падало юг, потому что падал туз червовый и Киев, Туск Крестовый. То есть это да, точно будет. Киев точно в списке есть. Но сейчас я понимаю, что, скорее всего, ну да, логичнее Запад. Понятно, что к ним там ракеты что а где-то они закроют. И Киев тоже будет в списке, потому что Запад, соответственно, близко к ним. А Киев — это просто центр принятия решенька. Понятно, что они его закроют. Ну, карта угу. хорошая. Я в это сама пока не верю, конечно, но карты обнадеживаются. А в итоге дальше, после этого, тут червовый юг падает. Типа они как-то будут его рассматривать, да.